опять, сука. Щелкнул. Молодчага. Убит. Откуда? Это невидимый убийца. Снайпер, блядь. Убит. Тупо в палец, блядь. А ты против своих играешь? Чё, в смысле? Очки трохи позапотели, ніхто не лежить. Ти там свої? Ну да. Блядь. Бурани воно. А кто-то в шлеме стоит. Понял. Свои. За холмом. Контакт! Команда! Выход! Контакт! Команда!
просы же, ебать, ну сложно стать на колонну. Что-то, блядь, видишь, по своим стрелять так отлично. Да, ну на колонне стоишь, ты. Та й... Вот это ты вообще великолепный чувак. Ты именно в проеме, да? Да. Давай. Отходи, отходи, Петя, отходи. Все. А где ты видишь? Там мелькают проходики. Вижу, вижу, вижу. Он уже в этой комнате, во второй. Парни, парни, аккуратно, в маленькой комнате уже человек. Автомат. Вот давай коридор. Ну, чисто там или? Нет.
Дай глаза, давай! Він в углу, главное. Ты реально, блядь, ты так голову высовываешь, ну это пиздец. Ну, вроде же стрелять нельзя, что делать? Зачет. Кстати, ты как этот шип попал. А кстати, ты